мир цветов. Есть мир цветов прекрасно разные. Есть мир живой, где вечный праздник, где есть красавец и богач, и честолюбец есть и врач. И это целый мир цветы, творение высшей красоты. Здесь каждый маленький цветок нам может преподать урок. Ромашка. Господь создал ромашку ты, как символ чудной простоты. Ты учишь нас, что красота скромна, возвышена, проста. Ромашка, как радушна ты, чудесно вся раскрылась ты. Ты дорога мне белизной, степной, обычной и живой. Господь, в твоем творении сила, в нем вечный пульс и твоя милость. Господь, ты сотворил цветы, создание нежной красоты. Благоухать дай, Боже, мне, как дал ромашке в тишине, и дай ценить любви нектар и вечной жизни добрый дар. Ромашка, быть легко с тобой, я вечность чувствую душой, такой же чистой красотой хочу сиять и жить, Бог мой. Благоухать дай, Боже, мне, как дал ромашке в тишине, и дай ценить любви нектар и вечной жизни добрый дар. Эдельвейс. О, дивный горный эдельвейс, прекрасен ты, и чтишь за честь цвести, где скалы, камнепад, где ветер колкий, холод, град. Господь, направь мои пути, чтоб быть мне там, где хочешь ты, чтоб нес, как белый эдельвейс, заблудшим душам Божью весть. Легко быть добреньким цветком, где мягкий климат, чернозем, но кто же камню даст тогда хоть каплю счастья иногда? Господь, а помоги, как ты, нести свой свет среди темноты. Дай мудрость мне и доброту, и твоей силы полноту. Великодушен эдельвейс твердит, что жизни смысл быть здесь, что все прекрасно, не ропщу, в общении с Богом быть хочу. Господь, желание дай твои, любовь твою во мне твори, Господь, и помоги, как ты, твой смысл дарить средь пустоты. Фиалка. Фиалка скромность, чуть видна в букете зелени она. Ее находишь невзначай в лугах с цветами через край. Господь, ты любишь скромность, цельность, без фальши, краски, неподдельность. Ты хочешь, чтоб спасение весть несли мы через стих и песнь. Фиалку вижу я в степях, в долинах вижу и в горах. Она средь всех земных широт благоухать и нас зовет. Господь, а помоги, чтоб я везде мог прославлять тебя. Дай не лукавить, не кривить и чистым сердцем всех любить. Фиалку вижу среди скал, где льда и снега пьедестал, где все возвышеннее добрей и красота ее нужней. Господь, и ты бывал в горах, молился за людей в слезах, молился к Богу красоты. О, дай, Господь, любить, как ты. Незабудка. Из микрозвезд сшил новый мир природы славный ювелир, то незабудка вся в росе, ее, пожалуй, любят все. Цветок держу в моей руке, из многих звезд на стебельке, сестричек нежно-голубых, зовущих круг свой и простых. И дивно то в их красоте, что дружно разобрались все на стебельке. Одна из них к себе не возродила б стих.
из общей ветки сладкий сок питает звездочный цветок, так в дружбе нашей есть поток, что вяжет нас в один клубок. Нет в мире больше красоты, и нет превыше высоты, чем дружба, где единый сок питает душу, как цветок. Одуванчик. Ярко желтый одуванчик, ты пока еще в цвету, но настанет день нежданный, разлетишься на ветру. Славно цвел ты на полянке, а теперь весь побелел, словно шар из пуха тканный, для полета ты созрел. Полетят твои пушинки по большой родной земле, словно матери слезинки, что молилась о тебе. Только несколько пушинок снова жизнь в земле найдут, только капельки слезинок к Богу вечному дойдут. Ярко-желтый одуванчик, ты пока еще в цвету, но настанет день нежданный, разлетишься на ветру. Подсолнух. Подсолнух солнцу очень рад, ему лишь верен его взгляд. За солнцем водит головой и утром, и в полдневный зной. Нет солнца краше ясней, нет света ярче и добрей. Оно и греет, оно жжет, и силу жить, цвести дает. Как много мы могли б снести, когда б Христу мы боль несли, когда бы утром и в ночи нас грели Божие лучи.